До нашей пресс-конференции залучается уже главный тренер ПФК Арсенал Киевщина Микола Викторович Латвин. Микола Викторович, ну, первое питание, оно традиционное. Прокомментуйте, пожалуйста, ласка, которая еще не завершилась. Ну, боевая игра. Балон лидер, опытная команда, опытные футболисты. Ну, мы противопоставили желание самоотдачу движений получилась равная игра по большому счету. И разница в том, что не мастера видели, они реализовали свой момент, а мы нашли момент и не реализовали. Вот. Итог один. Вот Панова, вообще. Так, Александр будь ласка. У меня вопрос. В первом тайме у меня не покидало ощущение дежавю. Опять за 45 минут один удар в сторону ворот и тот со стандарта. Во втором тайме положение изменилось. Опять психология? Я бы так не сказал. Чуть перестраиваем, перестраиваем игру, и пока не все схватывают то, что я от них требую. Я имею в виду быстрый выход с обороны в атаку, диагональной передачи, то есть задача доставлять мяч туда, но переигрывает крайне крайние хавы переигрывают и не всегда доставляют мяч туда и не угрожают, и от них требуют. Мало, мало, я сам понимаю, что мало удара. Ну, команда хорошая, опять-таки. Команда играет настолько, насколько им позволяет соперник. Поэтому... Установка была такая, да, бит, искать моменты при любом случае, атаковать ворота. Мало, мало. Так, вот будь Микола Вікторович, у вас оскочила думка про те, що суперник э, дозволяє грати, э, ну, дозволив багато в другому таймі. А щодо діагоналів, свій я час э, один я із гравців, а саме Віталій Розгон, шикарно роздавав діагоналі і починав атаки. Взагалі у нас є надія побачити Віталія ще в складі арсеналу Кіпші? Ну, я думаю, що так. Да. Уже навіть неделю назад говорив, коли приезжать на тренировки. Я говорю, как будеш готов, тоді приїжджаєш. Він ну, попадав просто там, на вот на такої появиться. Угу. Е ще сподобалося те, що команда все ж таки побігла і побігла до кінця. Це означає, що з фізикою вже у вас налажується трохи ситуація. Ну подтягиваем потихонечку. Ну, резко нельзя, сами понимаете, идет сезон, мы потихоньку подтягиваем. И даже вот, э, выбирая тактику на сегодняшнюю игру, я учитывал наше функциональное состояние. Если мы с Донецком э, играли с шахтером 3 на таких скоростях, что, как у Высоцкого, я на тысячу рванул, как на 500 испекся, мы вот, такие скорости задали. Шахтером актером 3, да? Но это, обожглись. Поэтому я сегодня более аккуратно старался построить игру. Поэтому ударов было мало. Это для того, чтобы потом в концовке мы не сдулись. десь, за я звинувачуся, це само. Мені понядно. Сподається враження, що гравці, можливо, десь свідомо не вірять в те, що можуть обігравати такі команди, як оболонь бровар Все ж таки три підряд перемоги, потім начали лякатися чого? Ну, я б так не сказав, ну, за донецьк я сказав, сьогодні сказать, що ми не хотіли. Ні, ми хотіли, ми старались, ми боролись, ви це видели, Не думаю, что, как правильно сказать, но идет момент не то, что ломки. Я особо стараюсь ничего не ломать, я стараюсь просто потихоньку перестраивать. И не ввожу новых игроков аккуратненько, чтобы не навредить, как, как врач. Да? Ну, опять-таки были настроены, не хватило, чего не хватило. Где-то что-то не доработали. Эту неделю мы доработали, наверное, еще до этого мы доработали. Но порадовало то, что вот, если мы с шахтером попытались устроить навал, да, он у нас не получился. Почему мы сил уже не хватило? То концовку, в принципе, хотели. Показатель концовка, когда уже из последних сил пытались атаковать, уже сил нету, но мы даже не побежал, мог отличиться. Ще таке питання. Кажуть, що методи виховання і тренування є методом батага або пряника, то от ваша думка на зимову перерву куди футболістів треба в санаторії чи в казарму? По-разному. По-разному. Опять-таки в мене ті ж методи, Ну, пряник і після шахтера наказав ніколих ребят за халатні так? также поощряет, если нормально человек выглядит, нормально работает, у нас пример это Пилипенко получил травму, не играл, не играл, не играл, да, потом смотрим работает в хорошем состоянии, вот приходится вот искать ему место и Федосов тот же Федосова, опять таки смотрим будущее, смотрим в атаку, смотрим вперед Не забувайте про оборону. Заміни Фідосова було чи визволи фізикою або якими-то іншими фізикою, тобто фізикою. Микола Вікторович, ще одне таке питання. Зараз є така тенденція, тренд, мода на звіті почти грати з одним нападаючим. От все ж таки вболівальники сумують за яскраво атакувальним футболу. Чи є Надія побачити арсенал дома нападника. Ну, этих на два нападаючих я те я сторонник, вот ее называют испанка, бриллиант, те осторонник. Смысл не в том, сколько нападающих, а как организована игра и как команда атакует. У нас, в принципе, все атакуют, все обороняются. И будет их два. Ви у нас там і 4, і 6 бувають. Тому... Іде трансформація. Панове журналіста, на наступному тижні відбудеться, я так сподіваюся, якщо нічого не завадить, зустріч, де Тренерський склад, керівництво команди, хтось з гравців, відповість на запитання, які надіслали вболівальники. Ми туди вас обов'язково запросимо. У нас там буде трошки більше часу. Там, я сподіваюся, ми дещо більше поспілкуємося. Так, Микола. Так, ну а нині дякую за вашу необхідну таку працю. Тяжку до побачення. до нових зустрічей.